Ну, вкратце по игре результат, который был зафиксирован по итогу матча, сказать, что он отражает то, что происходило на футбольном поле. Ну, тяжело говорить в футболе. Есть счет, от него мы и отталкиваемся сказать что где-то что-то в недельном цикле не доработали или же не готовились конкретно к сопернику соперник хороший об этом говорилось невзирая на предыдущие туры кто как сыграл но что-то значит не доработали в первую очередь может быть и я. Что бросилось в глаза, то в первую очередь это большое количество брака, конечно, какая-то нервозность, особенно в организации атакующих действий. Да, в первом тайме, в принципе, был было ряд эпизодов, которые могли в корне поменять итоговый счет. Ну, что маему. Тумаема. Спасибо, Сергей. Еще вопросы? Сергей после победы, после такого крупного поражения Николаева не было какой-то определенной недооценки, Нет, это однозначно нет. То, что как бы я видел в работе, я не увидел какую-то там расхлябанность или что-то. Еще раз говорю, нервозность в большей степени, которая вот была сегодня, может быть даже в какой-то степени это огромное желание было все-таки после выездной победы сохранить этот темп. Ну, предупреждали, что надо отталкиваться от того, что есть. Большой ротации мы как бы здесь не смогли провести ну, в силу определенных обстоятельств. Ну, а она, она, видно, напрашивалась. Она, видно, напрашивалась. Скажите, перед игрой вы определяете, кто будет бить пенальти? Штатный пенальтист? Есть в команде? Или уже ну, по... Загальский, по в принципе, ну, Загальский исполнял 11-метровое, забивал. Это футбол я сейчас не готов конкретно говорить по конкретному футболисту какому-то любому осачи или акименко игру надо спокойно проанализировать посмотреть что получилось что не получилось а как вы оцените эпизод с забитым голом что это расслабленность расхляп Не доработали однозначно концентрация, при акцентировали внимание на этом футболисте. Как он работает, что он может сделать в штрафной площадке. Конечно, не доработали. И с завершением, кажется, вроде бы и есть создавая а вот завершающего удара все время не доводится мяч Ну, это же проблема а потом, не с а сегодняшнего день. дня. То есть, эта проблема есть. По ходу, особенно в концовке чемпионата, как бы решать. У нас и... Да, Чичика вышел на замену в Тернополе. В принципе, провели быструю атаку, реализовали. Здесь организованно соперник работал... На своей половине поля, то есть скрывать более позиционно надо было, а более позиционно, еще раз говорю, большой брак в средней части поля был. Скорости не хватило, да? Скорости, ну, скорости, еще раз говорю, скорости как таковой практически не было куда бежать. Соперник глубоко сидел, вот, и от этого бежать просто не было куда. А вот те моменты, которые возникали в большей степени в первом тайме, ну, не реализовали их. Ну, скажу, что нам было очень сложно готовиться к игре после такого крупного поражения дома. Поэтому основной упор мы делали, тренерский штаб делал на психологическое восстановление. Мы попытались вывести из такой психологической ямы как бы, команду. Нам это удалось. Считаю, что игра была равная. В первом тайме начало было явно за хозяем. Мы нервничали. Вторая половина первого тайма за нами, начало первого, второго тайма за нами, концовка за хозяевами. Поэтому я, как бы шла игра до забитого. Наш игрок проявил скажем, чудеса индивидуальной техники, оборал двух футболистов, вратаря. Поэтому я не сказал, что сдать закономерно, но мы в этом сезоне очень много незакономерных игр проиграли где мы имели преимущество. Поэтому как бы нам вернулось то, что мы потеряли. Поэтому в целом я горжусь командой, потому что за много лет работы, больше 20 лет тренером работаю, впервые вижу, чтобы в одной команде присутствовало столько много порядочных, добросовестных ребят. Молодых, порядочных, добросовестных ребят, которые не играют никакие тайные игры, не получая пять месяцев, сражаются, и показывают неплохие кусочки игры. Я не говорю, что хорошую игру, но кусочки игры неплохие. Поэтому нам очень обидно, что э, все замечают, вся страна замечает о наших проблемах, но в городе Николаев команда абсолютно никому не нужна. Мы единственная команда э, вообще в футболе украинском, где нет у нас уже 8 месяцев президента. Поэтому мы фактически брошены. Никому не нужно, Но, тем не менее, футболисты демонстрируют и тренеры демонстрируют, что у нас есть потенциал. У меня все. Вопрос. Один, один вопрос. Какие задачи на сезон? Глупо об этом спрашивать. С... Не исчезнуть с лица земли. Спасибо.